Я сняла груз с головы. Алина Шишкова лишилась длинных локонов. Автор 22.10.2020. 27-летняя Алина Шишкова недавно решилась на очередные перемены в имидже, после чего похвасталась бьюти-преображением с поклонниками. Отметим, что звезда в нынешнем году не раз шла на радикальные перемены в образе. Апостроф закрывающая круглая скобка точка с запятой закрывающая фигурная скобка. Весной обладательница титула «Вице-мисс Россия» 2012 неудачно поэкспериментировала с прической. Как известно, в период самоизоляции Шишкова захотела ярких перемен, однако салоны красоты тогда не работали, и она покрасила волосы самостоятельно. Ничем хорошим это не обернулось, шевелюра приобрела зеленоватый оттенок. Спасти свой внешний вид звезде сети удалось только после того, как она затонировала волосы в темный цвет. Будучи в новом образе, Алина регулярно натыкалась на сравнения с Анастасией Решетовой. По признанию самой модели, однажды ее попросту утомили подобные комментарии, и она отказалась от образа жгучей брюнетки, вернувшись к блонду. Это перевоплощение далось Шишковой непросто, но все же она достигла впечатляющего результата. Поначалу знаменитость ходила с короткими волосами, но в итоге решилась на наращивание. Сейчас же, когда собственные волосы Алины немного отросли, она решила вновь порадовать себя визитом к стилисту и теперь носит новую стрижку. В салоне ей не только сняли наращенные волосы, но и сделали модную стрижку с эффектной завивкой. Судя по всему, знаменитость осталась в восторге от работы мастера. Шишковой преобразила модная завивка. Звезда осталась довольна работой мастера. Сняла груз с головы, и пусть осталась с короткими легкими волосами, но мне очень нравится так свободнее. Продолжаю восстанавливать, сообщила поклонникам звезда сети. К слову, бывшая возлюбленная Тимати сделала снимок, будучи в парикмахерском кресле. На фото она предстала в осеннем образе, светлой футболке, кожаной куртке и джинсах. В аутфит Шишковой гармонично вписался ботильоны на невысоких каблуках. Также она не забыла о легком макияже, который подчеркнул ее естественную красоту.